мы с вами рассмотрим образование существительных при помощи суффиксов дык-дек, тык-тек и лык-лек. Для начала, чтобы облегчить себе работу и усвоение материала, мы посмотрим, на какую группу окончаний они похожи. Приступаем. Для начала давайте посмотрим, на какую группу окончаний, которые мы уже знаем, похожи эти суффиксы. Именно суффиксы дык-дек, тык-тек, лык-лек. Казахский язык на самом деле очень простой язык. Там все продумано для удобства общения на данном языке людям. Вспомним закон сингармонизма. Твердые к твердым, мягкие к мягким, глухие к глухим. То есть это уже облегчает нам изучение. Нам не надо думать, какие окончания ставить. Все подчиняется закону сингармонизма. И обратите внимание, что вот эти суффиксы, которые, допустим, мы не знаем, но они похожи на какую-то другую группу окончаний, которые мы уже знаем, мы можем их использовать по тем же правилам. Вот дык, дек, тык, тек, лык, лек. На что похож? Чтобы было 3 пары окончаний, начинающиеся на эти же буквы. Конечно, это окончание множественного числа. Дар, дер, тар, тер, лар, лер. Неважно, какие стоят буквы после первых. Главное, есть д, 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 т, л. Вот теперь давайте мы вспомним правило, как присоединяются окончания множественного числа. Лар, лер, дар, дер, тар, тер. На уроке 36, если кто забыл, можете посмотреть, мы запоминали окончание лар, лер. Мы их ставим после гласных, после буквы «р» и после «и» краткое. И у нас там было слово запоминалка «рой». Значит, суффиксы лык, лек тоже будут после гласных, после «р» и после «и» краткое. То есть также мы будем использовать слово запоминалку «рой». И еще такой момент. Вас не должно смущать, что там суффиксы дык, дек, тык, тек, лык, лек, а здесь окончание лар, лер, дар, дер, тар, тер. В казахском языке есть такое понятие, как аффиксы. Мы об этом уже говорили, когда рассматривали порядок добавления суффиксов и окончаний. То есть все, что идет после основы глагола, можно называть одним словом – аффиксы. Поэтому то, что здесь суффиксы, а здесь окончание, не имеет никакой роли. Теперь давайте рассмотрим, для образования каких существительных используют суффиксы дык, дек, тык, тек, лык, лек. Ну, например, если мы хотим назвать свойства предмета. Давайте разберем на примере. Слово «дос» – «друг» заканчивается на глухую «с», значит, мы будем использовать суффикс «тык». Сразу договоримся, что по закону сингармонизма твердые к твердым, мягкие к мягким, я на этом останавливаться сейчас не буду. Мы это знаем и много раз уже тренировались. Поэтому будем только смотреть, какой из этих суффиксов. Итак, дос – друг. Добавляем тык, получается достык – дружба. Дружба – это свойство. Следующее слово «жақсы» – хорошо. Заканчивается на гласную. Значит, мы можем использовать слово запоминалку «рой» и добавляем лык. Жақсы лык – доброта. Дальше следующее слово «жаман» – плохо. Попробуйте сами. Конечно, это будет жамандык и будет переводиться зло. Бай – богатый. Байлык – богатство.
Очень хорошо, молодцы. Теперь слово аман – здоровый, амандык – это будет благополучие, это будет здравие, это будет невредимость. Попробуем еще самостоятельно поработать слово саун – здоровый. Правильно, будет саулык – здоровье. Но чаще всего говорят ден саулык. Ден саулык как бы вот используют частично от слова дене – тело, то есть здоровье тела. Ден саулык. И запоминаем сразу еще одно новое слово – дене – тело. Таза – чистый. Попробуйте составить слово существительное и попробуйте перевод продумать. Правильно, тазалык – чистота. А слово ауру – больной. Аурулык – заболеваемость. Молодцы. Следующая причина, по какой мы будем образовывать данные существительные, это состояние лица. Бас – голова, бастык – начальник. Она – мать, аналык – материнство. Жас – молодой, жастык – молодость. Теперь самостоятельно. Бала – ребенок. Правильно. Балалык – детство. Батыр – герой. Батырлык – мужество. Молодцы. Еще попробуем. Дербес – личный. Дербестек – самостоятельность. Жеке – частный. Жекелык – изолированность. Следующее. Это в каких случаях используют? Это когда мы хотим название цифр определить. Бер-1. Берлек – единица. Үш – 3. Үштек – тройка. Он – 10. Ондык – десятка. Теперь самостоятельно. Жүз – 100. Правильно. Жүздек – сотня. Алты – 6. Алтылык – шестерка. Бес – 5. И мы получаем пятерку. Бестек. Молодцы. Дальше. При названии лиц по географической принадлежности мы тоже используем данные суффиксы. Например, Алматы – это город Алматы, и человек, который живет в этом городе, будет Алматылык, алматинец. И еще пример. Кытай – это Китай, значит Кытайлык – китаец. Следующее. Название предмета. Например, сөз – слово, сөздек – словарь. Оку – читать, окулык – учебник. Вы обратили внимание, что мы образовываем существительные, но при этом можем использовать и существительные, и прилагательные, и даже глаголы. Вот слово оку. Ну и с другими значениями давайте рассмотрим. Автор, авторлык, авторство. Аз – мало, аздык – малочисленность. Вот здесь мы даже наречие используем. Кёп – много, кёптек – множество. Попробуйте самостоятельно. Туз – полдень,
Тустек – обед. Хорошо. Кыска – короткий. Кыскалык – краткость. Сестра таланта. Жана – новый. Жаналык – новость. И давайте повторим слова. Дос – друг. Достык – дружба. Батыр – герой. Батырлык – мужество. Сейчас мы с вами при повторении слов увидим, что только одно слово «дене» – тело мы сегодня выучили как новое слово. Все остальные слова мы знали и просто занимались сегодня словообразованием. Бай – богатый. Байлык – богатство. Сау – здоровый. Денсаулык – здоровье. Дене – тело. Жаксы – хорошо. Жаксылык – доброта. Жаман – плохо. Жамандык – зло. Аман – здоровый. Амандык – благополучие, здравие, невредимость. Бас – голова. Бастык – начальник. Она – мать. Аналык – материнство. Жас – молодой. Жастык – молодость. Бала – ребенок. Балалык – детство. Таза – чистый. Тазалык – чистота. Бер – один. Берлек – единица. Үш – три. Үштек – тройка. Он – 10. Ондык – десятка. Жүз – 100. Жүздек – сотня. Сөз – слово. Сөздек – словарь. Алты – 6. Алтылык – шестерка. Алматылык – алматинец. Кытайлык – китаец. Оку – читать. Окулык – учебник. Авторлык – авторство. Аз – мало. Аздык – малочисленность. Кёп – много. Кёптек – множество. Түс – полдень. Тустек – обед. Ауру – больной. Аурулык – заболеваемость. Кыска – короткий. Кыскалык – краткость. Жана – новый. Жаналык – новость. Дербес – личный. Дербестек – самостоятельность. Жеке – частный. И жекелык – изолированность. Вот мы с вами и разобрали, как образуются существительные при помощи суффиксов дык-дек, тык-тек, лык-лык. Я надеюсь, что урок вам был полезен. Пока!